Так, проверка съемки. Ну что, добрались мы наконец до водохранилища, до Шульбинского. Такая вот панорама. Здесь снимаю с GoPro. Вот, регулирую через телефон ее. Вот сейчас будем собирать машину. Ребята купаются. Классно, прям классно. Где там наши следы человеческой цивилизации? Немножко подзагажено. Эй, привет, Диана. Потом на себя будете смотреть. Дема, привет. Обзор, так сказать. У меня есть час времени. Так, что у нас там в машине есть? Тут, видите, даже труба какая-то. Непонятно. Вот это коньки. Это все жесть. Жесть. Бутылки, банки. Хотя за въезд в лесничество мы относительно недорого, конечно. Нет? Ну, прямой эфир. Зачем паузу делаю? В машине всего-всего. Сейчас нам надо будет дело разобрать. Арбуз, горшок Демин, как кроссовки. Так, надо определиться, где палатку будем ставить. Где будем палатку ставить? Наверное, вот здесь будем ставить палатку. Ровная площадка, вот. Я предлагаю, чтобы вид сюда был, на море. Розетовал. В принципе, да. Вот она и в теньке, смотри. Вот здесь тогда, да? Тогда разбираем. Ну да, я предлагаю здесь. Так, давай. Так, что у нас тут? Все к колесу, наверное. Все. Вниз положи. Арбузик, дынька. Так, нам надо типа это охлаждать что-то. Песка немного. Вон люди только приезжать начинают. Все отдыхают, наверное, в магазины ездят. Так. А может все не вытаскивать? Часть оставить в машине? Вот палатки, давай. Ага. Так. Это не палатка. Как это не палатка? А что это? Это шатер. Да, у нас еще шатер с собой. Так. Так, ну тогда все придется вытаскивать по очереди. Все по очереди вытаскиваем. Так, ладно, пока пауза. Вот здесь получается. Да. Так, где мы? Вот здесь, да, будем ставить? Вот тут, а вон там можно шатер. Нет, шатер, мне кажется, вот там подальше можно будет. На берегу прям шатер? Вот. Ага. То есть, получается, палатка и шатер, да, здесь рядом? Ладно. Так, ну что, вспоминаем? Приступай. Да, приступаем. Приступаем к сбору палатки. Так, палатка у нас состоит из двух частей. Соответственно, сама палатка и тент с входом. Натягивали мы ее последний раз, наверное, лет 5 назад. Сейчас буду вспоминать, как она натягивается. Так. Так. Может, так ее оставим? Укроемся. Эти продевать надо. Да, где эти штуки у нас? Это длинная. Да, там должно быть две перекрещенных. О, пакетик. Так. В общем, здесь у нас, да, такие штуки. Да, их же. Это, значит, на палатку, а вот это. Да. Положение. Песок. Костыли боковые обрывает. Пошли мы ставить горелку и мангал.
Так, вот у меня газ, горелка. Спасибо моему другу Володе Воронкову. Выручил нас. Уголь и мангал. Ой, тяжеленный. Так, где-то у нас еще спички были. Так, уголь сюда. Так, наши отдыхают, что-то питонят уже. Диана, что вы там питоните? Молодцы. Красавчики. Ну-ка я к вам в дом загляну. Так, привет. Мне что дадите? О, лепешка. Так, ну что, куда будем плиту ставить? Здесь везде песок. Не пожароопасно. Так, сейчас мы с плитой разберемся. Так. Так. Че мы сейчас на плите? Что-то ты будешь делать? На плите, наверное, на деме картошку надо разогреть. Давай. Воды. Так, сейчас мы... Шашлыку что будем делать? Ну, к шашлыку салат. А что мы к шашлыку будем делать? Что ж шашлыку у нас делается? К шашлыку у нас делается салат. Ну, бичи будете? Ну, еще бичи. Зачем мы бичи-то будем кушать? Так. Песок. Сейчас мы... Вова, вот это маленькая, что ли, да? Что? Вова, маленькая. Так. О! Все. Но работает. Отлично. Так, одно дело сделали. Плиточка стоит. Пошел я мангал натягивать. Мангал у меня не простой и не магазинный. Мне его... Так, значит, у меня мангал состоит из нескольких частей. Получается, поддувало. Так вот мы... Вот, вернее, не поддувало. Ну да, основу под поддувало, чтобы была. Так, ножки вот так выставляем. Вот так вот. Вот так вот его ставим. Ой, мангал тяжелый. У него вес где-то около 9-10 килограмм точно. Но зато он не прогорает. И как вот эти одноразовые мангалы не сгорает. Вон, видите, какая? Где-то, наверное, миллиметра 3 железо рубленое. Так. Закладываем мы поддувало. Все, мангал готов. Вот так вот. Вот он с этой стороны. Мангальчик наш. Так, уголь есть. Что у нас тут? Ну, в принципе, это все сухое, но загорится. Немножко надо, чтобы разгорелось. У нас уголь. Поэтому, я думаю, проблем не будет. Вот людям тяжело было увезти с собой, конечно, свинство вот это. Все хорошо, но если вывозить с собой, пластиковая бутылка вон валяется. Вон там еще пластик валяется. Поэтому мы специально мешки взяли с собой, чтобы вывозить все. Так, пошел я за зеленым рюкзаком. А? Ну что, вот у нас костерок разгорается. Но Дема, смотри, огонь, огонь. Дема. Разгорелся красиво.